Всем привет, сегодня я вам ну, покажу игру Панда Форж Баткел. Ну, я сегодня играю за Ереску, она на 6 уровня. Ну, что мы Я почему... Ну, первый вопрос, я думаю, важно, почему я выбрал именно этот класс. Ну, потому что я как-то не очень часто находил достойные видео с этим классом. Что налагает? Ладно, пойдем вот так вот, я вроде как отлагала. Я сделал миллион за билет. Они вот. как видите, и на нас удар будет посильнее, так что можно лоб не стараться. Вот, что опять перестала. Вот мы попробую вот этого. Ну, и же плюну, что ли. Не... Как-то между ног подирается. Что-то здорово, Ну, то Так, это одного. Фишка. Так, я игру забиваю. А, ну вот так вот я и проиграл. Такое вот маленькое место сокрутки. Раз говорю в игре есть, я сколько на классов, типа, сразу говорю, берез, вот Это этот танк, у него разные умения, потом еще есть, как называется, инквизитор, мой один, один из моих любимых классов, затем паладин, он лечит, Сапер, он эти всякие там телепортики ставятся, опять такая дырдырда, бель короче. Ну, само название где хм, пушки строят всякое такое. Вот, к примеру, такие вот стены. Блин. То еще есть, есть ледяная ведьма и сестра огня. Вот ледяную ведьму вот надо очень часто бояться. Но если тебя заморозит, то все уже конец тебе. Ну, очень редко бывает ой как спасаются. Но ну, очень редко. Мне бывает иногда везет. И я спасаюсь. Так, сейчас мы... Ну, блин, меня убили. Ну, в общем, вот такая вот игрушка. Кому-то это покажется очень скучно. Я могу сказать, она ну, игра, на самом деле она очень веселая. Здесь есть два типа карт. Ну, не карт, так как, -то, как -то режимы есть мой мой самый любимый режим это когда мы захват либо захватывать точки, либо удерживать. А это, ну, там разные точки. Можно играть за захватчиков, можно за защитников. А вот этот тип, на котором я сейчас играю, он чаще всего попадается. Он, как бы сказать, здесь -то одна точка и каждая из команд должна попытаться захватить. Вот, например, сейчас где-то тут стоит инквизитор. В общем, у есть одно очень хорошее умение. Он вырастает невидимкой. Свои, когда его видят, ну таким промирательным, как бы его видит А враги его вообще никак никак не видят. То есть для них он просто невидимка. Вот это вот этим мне как раз и не нравится инфизитор. Так, враги нубы, походу, все ушли куда-то вот так у нас нашего, одного березка. В то время я их спи со спины захилил. Иракива. Походу меня сейчас танк мочит. Да, у танка есть хорошее умение. Он ставит как бы такой магический щит. И с помощью этого магического щита он защищает и от пули, и от магических урона в общем, от всего. Вот видите, я сейчас добил одного из березков. Ну, в общем, смысл вот здесь стоят на точках. В общем, ну вообще чуть плохо. я Мне вот, честно говоря, нравится очень. Подаю. Забросил недавно. Ну, а опять я нужно. другие игры А, кстати, забыл. У него есть разные умения. Вот к примеру, сейчас ярость. Можно взять, прокачать вот такой вот кедра. Можно боевой прыжок, смотрите. Так вот прыгает. Вот на пятерку у меня добивающий удар, то есть когда берет сквозь ног, он его вот так вот добивает и шестерка, ну это обман удар магию забирает у кого угодно, ну наверное, на какое-то время. ну, вот такой вот прикольный классик. Посмотрим, что я там заработал. <coughs> так. У меня, конечно, очень долго грузит. Не знаю, может у вас будет побыстрее, но у меня очень. После четвертого уровня можно выбирать. Побольше опыта или, но вообще не опыта, но только получать денег. Но я всегда на опыт ставлю, потому что а денег у меня так дофига. Вот почему мне всегда попадается на то, что я хочу. Мне нужна еловая шишка. Пошло у нас тут есть магазинчик. Сейчас я вам покажу остальные мои персонажи сразу. Не хочу. Вот, инквизитор мой. Ледяная ведьма, сапер, э, как там? сестра огня. карать как, как Каратер, и каратель и карательный. Вот я качаю, вот честно сказать, я, м -м, я, я практически не качаю вот эти, скажу, я не качаю, я не качаю ни сапера, я, честно говоря, практически как, только качаю только березка, инквизитора или ледяную ведьму, а вот эти вполне какие-то больно, скажем так, убаюкивающие. Ладно, всем пока, с вами был Каждый день, ставьте лайки, пока.